Что дороги больны, что темнее в день хотя после, что тоскуют поля, и судьба не совсем удалась, что с рождением ребенка теряется право на выбор, и душе тяжело состоять при разладе таком. Где синий сумрак заменил холостяцкий Берлин, и нельзя разлюбить и противно влюбляться тайком. По дороге в загост, понимаешь невольно, что время не карта, и судьбы никак не дано перешить. Коли вот и сладка, коли сделалась горьким враньем, коли площадь для бедного сердца плохая опора. И словами забраться мне не было больше спешить. Так и хочется крикнуть в петлистое ухо шофера. Петлистое ухо шофёра.